смотрю, молодежь стоит кое-какая. И они вот, вот, вот. И я говорю, а чего? Давайте действуйте. А как действовать? Я говорю, как очень просто. Вот молодежь есть, вперед. И мы начали строить моментально же. Возили люди, откуда-то двери брали, приносили там, там поломанный дом, там полом приносили. Вот молодежь, они молодцы, они действуют. Организовали моментально кухню, вот, депутаты давали деньги там на колбаску, на прочее, потому что люди мы собирались стоять, э, кто его знает, ни один день. Никто не думал, что это просто вот так. И тут идут. Просто вижу, идут такие канифлаж такой. 4 утра. Угу. Идут солдаты, неизвестные, кто они. Пистолеты видно, автоматы, но не игрушечные. Это все видно. Там такая, а такое у них оружие. И они цепью идут прямо к двери э, в рады. И они один вот с пистолетом. И он, подходит туда в толпе. То есть толпа была там кухня. Кто тут командующий? Кто, типа такой, кто старший? И они все раз показывают, то меня. И он прямо идет пистолетом, вот так, идет на меня А я остановился, он подходит. Ну, что он, по-честному скажу, он спросил, татары есть? Я говорю, нет. А кто здесь? Я говорю, русские здесь. Так я. И он говорит, надо всем ложиться. И все кричат на меня, ложись, а я стою с ним. И они на меня кричат, ложись, ложись. То есть выстрелов никаких не было, и мы были рядом уже. -то, uh -huh. То есть тихонечко, крика, и что самое главное, не было вот этого. Э -э -э! То есть крика не было. Тихо, слышно, стекла, баба. Что самое главное, они начали, э, там сработала сигнализация у них. Uh -huh. И они прямо автоматом uh -huh. это, начинают это бить. Это, Сигнализация, ну все нормально, и он говорит, мы русские, русские. А что буквально через минут 10, через 10 минут я заметил украинский флаг где-то исчез и висит русский флаг все начальство приезжало туда и они потихоньку они все-таки один Говорили. подошел да удостоверение ребята э, вот удостоверение я раб, сотрудник такой-то такой-то там СБУ там прочее вот. Вы кто такие? То есть они, понимаете, никто не знал, кто все-таки находится в здании. Я до сих пор, я удивляюсь, я молю Бога, что слава Богу, все произошло вот так тихо, красиво. Вот в чем суть. На Украине захотели, чтобы другая власть командовала. Ну и что они добились? Они добились войны. Это слава Богу, что у нас не произошла вот эта картина. Представьте себе. Это слава Богу. Но я хочу сказать, Крым уже никогда не вернется в Украину. Никогда.